Друзья, всем салют, добро пожаловать в хижину музыкант, меня зовут Раиль Арсланов, и сегодня я вас научу играть песню Тимы Белорусских «Мокрые кроссы». Поехали, четыре аккорда, аккорд G, аккорд EM, аккорд BM и аккорд A. Как брать эти аккорды, вы сможете посмотреть в Яндексе, просто пишите, как взять аккорд BM, и там появляется картинка, и вы ее просто исполняете. Я начинаю играть песню таким вот перебором. Берем аккорд G, шестая, третья, вторая вместе. Потом удар вверх, делаем ногтем большого пальца. И хлопок. И опять дергаем. Только после второго щипка небольшая пауза. И М. То же самое на БМ. Только дергаем теперь с пятой струны. И на А тоже дергаем с пятой. И уже можно петь. Пробуем. Молчит экран, и я бы хотел вместе с ним просто забрать себя себе и держать из всех сил. Но новый день, и я опять невыносим. И ты уходишь, будто бы я тебя попросил. И я вроде как счастлив, но я бы к тебе привязан. На нашей улице сказки, фонари для нас не гаснут. Можешь продолжить нести чушь, легче не станет никому. Так что прыгай ко мне, пока я ловлю. Дальше припев. И пускай капает, капает с неба. Иду мокрый кроссы к тебе, где бы я не был. Для остальных я занят, звонки без обеда. Дойти к тебе, дойти к тебе. И пускай капает, капает с неба. Иду мокрый кроссы к тебе, где бы я не был. Для остальных я занят, звонки без обеда. Дойти к тебе. Посмотрим, как играть припев. Бой дворовый обычный. Вниз, хлопок, вверх, вверх, хлопок, вверх. Хлопок делаю подушечкой указательного пальца. БМ и А. Как делать вот этот классный хлопок, я отдельно снимал урок про это. Найдете также у меня на канале. Просто напишите, как делать хлопок. Классный хлопок. Я не помню, как называется видео. Но вы найдете его, точно, я вам гарантирую. Окей, это мы все посмотрели. Теперь нужно посмотреть, что же петь в голосе в куплете. Сначала, когда я начинал изучать данную песню, просто не знал, какие там ноты поются. Я просто брал и интуитивно пел, а потом уже выяснил. И у меня был диссонанс какой-то, потому что аккорды данной песни, они не совсем сочетались с мелодической линией данного куплета и припева.